привет! Сегодня у нас оппозитная Subaru. Вот, приехала такая машинка. Хозяин жалуется на ходовочку. Что-то там у него стукает, брякает. В двигатель лазить не будем сегодня. Двигатель у него пока живой. Ну что, приступим. Ayo, drop that shit. Молодой человек, вы на что жалуетесь? Откуда идет стук? Знаете, у вас ступичный подшипник полетел. Да. Да, ступичный подшипник. Паша, да? Сюда клин. Шаровая стучит. Это еще пока нет. Сами блоки. Ленька, ну если начало гудеть, Да, стучать, меня. тут в принципе можно попробовать подтянуть подшипник. Мне Еще почему-то можно. складывается такое впечатление, что подшипники затянули и из-за этого его разбило. Разъебать. Да, лучше не надо материться. Ну что, попробуем подтянуть? Жмем угол у пацана. Был, оказывается, не затянут ступичный подшипник. Либо утянули слабым воротком, ну, либо просто не затянули. Уже полоборота провернули. Сейчас еще попробуем. Да, полоборота. Как мы видим, люфт пропал. Люфт пропал. И гула нет. Евгений, как он закрывается, защелкивается. Ну-ка сам закрути, защелкни ее. Вот, залет. Вот. А так у тебя стучит правая шаровая, и вся ходовка в порядке, в принципе. Можем опускать машину и ехать дальше можешь.